Добро пожаловать на курс «Основы клиентского опыта». Для того, чтобы понять, каким образом рисуется драматическая канва, я часто привожу пример драматической канвы фильмов про Джеймса Бонда. Вот мы нашли две точки боли. Проблема состоит в том, что вы не можете просто прийти к вашим потребителям и спросить у них, что тебя не устраивает в моем опыте. Мне казалось, нет ничего лучше придумать идеи в душе. Банан ухаживает за старушкой. Прекрасный пример. За счет выхода к провокационной идее мы можем находить абсолютно нетривиальные идеи решения наших концепций проблем. Увидимся на следующем курсе.